Всем привет! Это новый ролик на канале. И сегодня у нас речь пойдет о задней подвеске. О задней подвеске речь пойдет. Вот. Напишите, кстати, в комментариях, какая у вас подвеска на альфах. Ну, типа, там стоковая, не стоковая. Вот у меня стоит, ну, типа, можно сказать, сток, но уже мининая. Вот. В стоке она вроде идет вот без этой крышечки. Вот без этой крышечки. Вот без этой крышечки идет. Тут просто идет пружина и шток. Ну, пока где ходит, типа как. Ну, короче, поняли, вот этот шток. Вот этот. Сегодня вот у всех вот есть такой вот вопрос. Почему подвеска может скрипеть? Ну, типа, знаете, едете по кочкам, и у вас вот так вот, типа, вот так вот просто. Ну, едете по кочкам, и у вас работает подвеска. Ну, короче, поняли меня. Ты едешь, и у тебя подвеска вот так работает. И появляется такой маленький скрип, когда долго едешь. Вот у меня такое было. Не знаю, как у других, но у меня было такое. Вот. Что я с этим делал? Я сначала подумал, что это типа... Ну, я когда его купил, тут уже стояли не оригинальные вот эти. Я не помню, как они называются. Короче, задняя подвеска была уже не оригинальная. Даже вам могу показать. Где-то на них написано то, что... А вот. Видите? Типа с магазина они куплены. Вот. С завода, потому что таких надписей нет. Я сначала думал, надо менять заново. Покупать новые. Уже смотрел на Алишке, там на Озоне. Ездил в магазин, там спрашивал, типа, с выносным бачком, знаете, где вот тут масло, вот тут выносной бачок. Вот. И там масло. Ну, оказалось, я видосы посмотрел про эти выносные бачки. Это все фигня. Если он там Амарт стоит... А, да, я вспомнил. Вот. Амарт стоит, например, там... не знаю, там... С выносным бачком там 3000. Этот выносной бачок просто для красоты. Он вообще никакой роли не играет. Вот. Вообще никакой роли не играет. Так, и что? И я стал думать, покупать новое, такое же, либо что-то с этим делать. Я стал еще потом думать, может разобрать его, посмотреть, есть ли там в нем масло. Ну, мы с папой решили посмотреть, есть ли там в нем масло. Ну, так потом подумали, лучше это не делать. Ну, типа, зачем мучиться, разбирать, собирать потом. Нафиг надо. Решили просто взять ВДшку и просто... Ой, извиняюсь. Да, просто вот так вот. Взять ВДшку и просто залить, можно сказать, полбанки ВДшки вот сюда. Вот. И знаете, скрип прошел. Но потом он опять появился. Вот. Потом я взял солидол и стал прям вот туда запихивать. И она стала лучше работать. Ну, типа, знаете, вот я просто на шток на этот намазал солидол. Он поработал, весь туда зашел. И все. Вообще просто идеально работает. Ну, не знаю, вроде в этих Амартах где-то масло есть. Я не знаю, есть ли в них масло вообще или нету. Но мне кажется, что-то есть там чуть-чуть. Чуть-чуть может быть. Может, вообще ничего нету. Не знаю. Вот, просто берете ВДшку, пшикаете сюда. Если не помогает, просто чуть солидолом мажете шток вот этот. И все, и скрип проходит. Все у вас будет хорошо. И все.
Вот о чем я вам хотел сегодня рассказать. Вот. Кстати, на канале вышел ролик про заднюю вилку и про рулевую колонку. Вот. Ну все. Всем до скорых встреч. Полных баков вам. Не впадайте ментам. Все. До скорых встреч. Скоро завтра еще, наверное, увидимся.